Seit der russischen Invasion sind Züge das wohl wichtigste Transportmittel in der Ukraine. Sie verbinden weiterhin jeden Tag die wichtigsten Städte des Landes miteinander, evakuieren Zivilisten und bringen humanitäre Hilfe und Kampfwillige an die Front. Der Hauptbahnhof von Lviv im Westen des Landes ist heute der Stützpunkt dieser Operationen. Dieser Zug wird nach Kiew fahren. Die Hauptstadt liegt 600 Kilometer östlich von hier. Jefen Igorowitsch Jasko, der Lokführer, ist 33 Jahre alt. Vor dem Krieg war die Bahn mit ihren 231.000 Angestellten der größte Arbeitgeber des Landes. Heute halten noch 60.000 Eisenbahner die Stellung. An diesem Abend fahren sie in 10 Stunden nach Kiew. Im Frieden waren es 5. Vor Beginn des Konflikts verfügte die Ukraine über das drittgrößte Eisenbahnnetz Europas. Heute wird die Infrastruktur immer wieder von der russischen Armee angegriffen. Der alte Zug aus tschechoslowakischer Fertigung rollt behutsam über die Gleise. Schneller als 80 Stundenkilometer darf er nicht fahren. Seit Beginn des Krieges bleibt Jefen bis zu 18 Stunden im Führerstand seiner Lok. Manchmal muss er sie durch Gefechtszonen steuern, wie am 6. März durch den Bahnhof von Korosten, nordwestlich von Kiew. Jefens Familie stammt aus Kiew und wurde Anfang März mit dem Zug in den Westen des Landes evakuiert. Seine Frau, sein 3-jähriger Sohn und die 9-jährige Tochter sind für den Moment sicher vor den Bomben.
Если скажут ехать там, там где сильно стреляют, то придется ехать, потому что там тоже люди, там женщины, дети, их надо вывозить. Страшно, конечно, страшно. Жена родится, дочка родится, но сын еще не понимает. Женя, какие у тебя надежды в дальнейшем на Украину? Надежды самые процветающие. Я думаю, что Украина все-таки победит в этой несправедливой войне. По-другому это никакая не спецоперация. А надежды у меня самые простые, что Украина зацветет, станет богатой, независимой. Вот это у меня надежды и вера. Я знаю, что это будет. А у тебя какая надежда? Чтоб наши детки росли в мире, в счастье, в благополучии. Все, что могу сказать. Слава Украине! Героям слава! In den Waggons bereiten sich die Helden auf die Front vor. Ihre Familien sind in Sicherheit. Sie selbst kehren nach Hause zurück, um zu kämpfen. Ivan und sein Schwager Alexander stammen aus Hostomel, einer Vorstadtsiedlung im Osten von Kiew. Der Flughafen der Stadt und seine Umgebung gehörten von Beginn an zu den ersten Zielen der russischen Armee. Коли ми вже наважилися вийти з Гостомеля, це вже було 13-го чи 14-го числа? 13. На це було страшно дивитися. Наше містечко було майже повністю зруйновано. Валялися мертві тіла. Тих, кого успіли поховати, ховали прямо біля будинків. Деяких просто навіть не було кому забрати. Про це тяжко габалакати так зразу. Це вогнище наших сердець. Цю свічку ми забрали з будинку. Мені поклала її в рюкзак жінка і сказала, поклала ще ангелочка такого і свічку, і казала, що коли вам буде вже без нас трішки сумно, запалюйте свічечку і згадуйте про нас. От ми так і робимо. Так до утра. Надіємося, що повернемося в Гостомель. І зможемо заставимо їх відповісти за все. І повернутися в наші домівки, які ще, може, у когось залишилися цілими, і продовжувати наше мирне життя, ростити діточок. Good night. Good night. Ну, да, гасим. Души, да? In diesem Zug nach Kiew mit 18 Waggons begleiten 2 Dutzend Bahnsoldaten die Passagiere. Angeführt wird die Brigade von Sergei. Дорога дальняя. А скоро зазеленеет все это, да, Сережа? Будет все хорошо. Весна, пойдут огородики, подъезжаем к Фастову, да? Früher war Lokführer, heute mit 48 ist Zugbegleiter.
Мое дело сплотить бригаду и морально поддержать. Все будет хорошо, мы скоро победим. Не надо панику создавать. Здесь, в поезде, с пассажирами тоже, чтобы не было никакой паники. Потому что если будет паника, хаос, это ненормально. Ведь без помощи друг друга невозможно. Neben den Kriegsfahrten hält die Bahn auch noch die täglichen Verbindungen in den unbesetzten Gebieten aufrecht. Fastiv ist der letzte Halt südwestlich der Hauptstadt. In der Lok bereiten sie sich auf das Ende der Reise vor. In weniger als 2 Stunden werden sie in Kiew ankommen. Естественно, не произошло. Немножко опаздываем, где-то на час. Чай, кофе, капучино, сигареты. Обычная рабочая ночь. Выполнили свою, практически выполнили свою работу. Die Landschaft, die von der Lokomotive aus zu sehen ist, kündet vom Krieg. Территориальная оборона. Перегородили, чтобы танк кто проедет. Вот станция Васильково, уже здесь уже шли боевые действия, можно так сказать. Нефтебазы там вот есть. Они же уже нету их. Сгорели. Как-то ехали, то увидели. Ракеты летели. Белоруссия, получается, с той стороны. Хотели будет километров 7 до военного аэродрома. Überall kontrollieren Angestellte der Bahngesellschaft die Gleise und reparieren sie, falls nötig. Der Zug muss weiter, koste es, was es wolle. Dieser Zugang im Südwesten ist die letzte noch mögliche Bahnverbindung zur Hauptstadt. Kiew ist in Sicht. Der Fernsehturm, den die Russen gleich zu Beginn angriffen, er steht noch immer. Nach 10 Stunden erreicht der Zug den Bahnhof. Für Jefen endet hier die Fahrt. In den Waggons werden Erinnerungsfotos gemacht und versprechen, sich nach dem Krieg wiederzusehen. Für Alexander und Ivan, die künftigen Soldaten der Territorialverteidigung, wird der Krieg nun Wirklichkeit. Einige Freiwillige laden Hilfsgüter aus. Slava Ukraini! Jefen wird morgen mit einem neuen Zug in eine andere Stadt im Westen fahren. Dieser Zug fährt mit einem neuen Lokführer zurück nach Lviv. Am Bahnhof von Kiew hoffen hunderte Frauen, Kinder und alte Menschen auf einen Zug ins Exil.
Sie haben nur das Nötigste dabei. Damit er nicht zum Ziel russischer Luftangriffe wird, bleibt der Bahnhof abends dunkel. Auf den Bahnsteigen helfen die Handys der Flüchtenden und Taschenlampen der Eisenbahner beim Einsteigen. Sergei, der Zugbegleiter von Zug 67, war nur wenige Stunden in Kiew. Für sein Team und ihn geht es zurück nach Lviv. Mit einem Kollegen und seiner Taschenlampe kontrolliert er die Kupplung zwischen den Waggons. Что там много людей у вас? Ну уже половина уже есть. Хорошо, хорошо. Таня, много там людей у вас село? Я забираю пока, пока немного. Три купе. Хорошо. С детьми, да, с детьми, хорошо. Zu Beginn des Krieges brachte Sergei seine Familie in Sicherheit in den Westen des Landes. Вот сегодня мне дочь звонила, говорит, я скучаю. И мы скучаем, но мы держимся. Она знает, что мы на работе, мы должны помочь. Я всегда говорю, Дотя, мы должны помочь людям. Они нуждаются в нашей помощи. И все, что от нас зависит, мы все сделаем. An diesem Abend bringt der Nachtzug 200 Menschen in Richtung Westen. In der Panik der ersten Tage waren es bis zu 1800 Passagiere pro Fahrt. Um zu verhindern, dass der Zug zu einem leichten Ziel wird, muss er sich tarnen. Mit allen zur Verfügung stehenden Mitteln. Окна закрыты, это светомаскировка, чтобы свет не был наружу. У нас же не новогодняя елка, у нас такое положение, что мы должны максимально потушить свет, чтобы наружу не выходил свет. Это наша безопасность и безопасность наших пассажиров. Это самое главное. Добрый вечер. Я начальник поезда. Как вам в нашем поезде? Да? Все хорошо? Чаек есть? Все? Sergei hat für jeden ein gutes Wort. Manchmal nimmt sich etwas mehr Zeit, wie etwa für Lesia, ihre Schwester Galina und ihren neunjährigen Sohn Nazar. Vor dem Krieg nahmen sie diesen Zug, um ihre Eltern zu besuchen. Heute wissen sie nicht, wann sie wieder zurückkehren können. Можно. Да. Можешь взять матрас, Денис? Die Familie wartete auf weniger überfüllte Züge, um Kiew zu verlassen. Lesias Mann blieb als Freiwilliger in der Hauptstadt. Er drängte sie zur Abreise. Це страшне, це дуже страшне. Мені було дуже страшно, коли помирали наші люди, коли підривали заводи, лікарні, коли діток маленьких розстрілювали. Ти вважаєш, що нам ще пощастило?
Вважаю, що так. Тому що Маріуполь, ну, звідти вибратись нереально. Розстрілюють мирних людей автобуси. У нас є можливість попасти на вокзал, сісти в поїзд і їхати. Ти права. Ти права. Могло б бути набагато гірше. Ми, слава Господу, були живі і їдемо до мами з татом. І сподіваємося, що повернемося скоро додому. Дуже. Щиро вам дякую. Да. До побачення. До побачення. Що там, порядок у вас? Ну, уставшие люди, уже ж время сколько. Люди уже ночное время, уже люди устали, спят. Десять часов, ну, я же не знаю, откуда пассажиры едут. Может, они едут несколько суток, понимаете? Им в поезд, тут тепло, уютно. И они только чай попили и сразу спать. Уставшие. И какая ситуация же? Может, они по несколько суток не спали? Мы же не знаем их. Очень часто приходили люди, советовались, разговаривали. Надо человеку выговориться, да? Есть такой момент. Конечно, война — это тяжело, очень тяжело. Психологически это очень тяжело. Мы, как и психологи, получается, выслушаем одну сторону, вторую, и принимаем какое-то решение, чтобы всем было комфортно и хорошо. Я не знаю, сколько мы тысяч вывезли людей, дай Боже им здоровья. Люди даже когда выходили, они говорят, мы от железной дороги не ожидали такого. Если не наша железная дорога, не наши проводники, не наша слаженность в работе, не наша поддержка этим людям, которые убегают от этого кошмара, ищут какую-то защиту в нас. И запомню это, как говорится, на всю жизнь. Это очень печально, но останется в сердце навсегда. Да. Я думаю, что оно скоро это все закончится, и будем видеть намного счастливые лица людей, чем сейчас. Ну, а с нашей стороны мы постараемся сделать все возможное, что в наших силах, в наших возможностях. Die Eisenbahner kämpfen wie Soldaten an ihrer Front auf der Schiene, um ihr Land zu verteidigen, koste es, was es wolle. Seit dem Beginn dieses Krieges haben 55 Eisenbahner ihren Einsatz mit dem Leben bezahlt.